Сейчас, а, показать оценки а, за последний конкурс, потом счетная комиссия подсчитает, что у нас получилось, и я вас всех приглашу к сюда на сцену для того, чтобы вручить памятные подарки, дипломы, грамоты и всякие приятности, друзья. Итак, а, оценки за музыкальное домашнее задание. Первыми выступала команда КВН «Вынос-Вынос». А, баллы. Я их выкинул, наверное. Нет? Нет, это не они, наверное. Блин, мозг их не отбрет. А, друзья. 6, 6, 6, 5, 5. А, затем все свои. 5, шесть, шесть, пять, 6. Затем а, первая проходная. 5, 5, 5, 5, 6. И закрывали музыкальное домашнее задание. Иван. Вы очень харизматично это делаете. Мне очень нравится. 6 баллов. А, так что у нас там получается? -то? 6 баллов ровно, друзья. И вот под эти бурные аплодисменты я приглашаю всех членов жюри сюда, к нам, на сцену. вас позвать сюда на сцену сейчас нужно будет э, вручать ценные подарки ценные подарки это телефон татьяны пожалуйста положи обратно я вас позвоню а не весь номер а вот обман обман был друзья вам сейчас раздают э, некие рамки э, просто подходите к любому человеку Друзья, сейчас мы ждем буквально, э, действительно, давайте, может быть, пока подсчитываются баллы. Алексей, вы как, как человек, который сегодня очень э, прекрасно выглядит и у которого очень красивые розовые губы, э, скажет пару слов о сегодняшней игре. Друзья! Подвиньте микрофон. Привет, Домодедово! Честно, отлично провел время. Я так скучаю иногда по КВН, но в этом году у меня вообще то мало, но последние примерно по месяца три. Вот. И я пришел, насладился этими замечательными командами, они искренние, такие все душевные. И вот знаете, вот, есть слово плохое, я сейчас его произнесу, и мы забудем гниль. Вот ее сегодня не было, и чему я очень рад. Друзья, за прекрасное настроение. Красота. Принесу, ну ладно. Друзья, теперь будет говорить очаровательный мужчина с белоснежной улыбкой Иван Николаевич Пуштенко. Спасибо. Привет, Олимпийский! А, мне очень понравилось сегодня на КВН, а особенно мне понравились болельщики. Спасибо вам огромное. Я вам скажу честно, это дежурная фраза, вот обратите внимание, на следующем КВН обязательно кто-нибудь скажет это. Спасибо болельщикам. Но вы реально сегодня молодцы. Особенно хочется отметить сегодня, э, не знаю, как так получилось, что сегодня девушки почему-то блистали больше, чем мужчины. Согласитесь? На сцене, Вот. Просто прекрасно. Особенно я хочу отметить э, те же красавицы, которые... Причем здесь Анна. Вы с девушкой пришли? А, хорошо, тогда ладно. Я про другую девушку, которая была вот на дискотеке, помните, та подруга? Где Те... она? она, да. Я очень Да. Я вручу ей диплом. Можно? Рано? Да. Причем это диплом команде. Но так как мне сказали подожди, я буду ждать. Давайте все вместе подождем. Друзья, встречайте, Константин Обухов! Обожаю говорить вторым, третьим, последним. Друзья, сегодня действительно был хороший КВН, и это замечательно. А ты с снимаешь? Вот ну, там просто девушка с сидит. А, это зеркало. Просто очень маленький, все такие маленькие фотоаппараты, а у тебя здоровый. А, был отличный КВН, действительно, мне все очень понравилось. Я, честно говоря, когда сюда шел, не думал, что будет так весело. А вы прям... А ничего, что я вам задом просто нет. Вы прям все молодцы, да. А Правда же, что вот вы, и вы же из вы работаете там в терминале, да? А где вас можно будет найти? Да, дьюти фри есть. Просто там проблема, мы когда летаем, нам надо воду сдавать постоянно, туалетно. А если оставляешь, ее надо в других аэропортах крадут. Может быть, есть какой-то пакетик, вы нам дадите, куда мы будем воду класть, чтобы мы ее не сдавали. А, звонить. Друзья, на этом а, я, мой, мой спич закончен. А, похлопайте мне, потому что я больше ничего не придумал. Спасибо большое, что вы было весело. Дорогие друзья, Владимир Порубаев. Не хочет говорить. О... Спасибо. Наталья Кольцова. Пару слов буквально о КВН. Очень рада сегодня видеть полный зал гостей, которые пришли к нам на КВН. Это да, действительно радость, потому что мы всегда переживаем, что к нам не придут, что мы неинтересны. Оказывается, мы интересны, вы к нам ходите. Спасибо вам. Всем спасибо ребятам из вузов, которые тоже приходят к нам на КВН, ничего не боясь, не стесняясь. А, рада буду видеть вас в наших рядах, в рядах сотрудников аэропорта Домодедово как можно скорее. <звы> и, а, хочется также сказать спасибо нашим ребятам, сотрудникам аэропорта Домодедово, которые денно и ночно, в нерабочее время, занимаются вот этим вот веселым трудом. А, и наравне с молодыми ребятами, несмотря на свою загруженность. Вот, вот ребята говорят, вот у вас девочки, у вас есть стюардессы, такие красивые. Я говорю, нет, у нас стюардесс нет, мы предоставляем... У нас успех. стюардесс красиво, Да, у нас нет, у нас все больше девочки аичицы, экономисты, финансисты, вот такие вот у нас вот красавицы. Да, с мозгами. Мало того, что еще с мозгами. Вот. Поэтому спасибо вам всем. Очень рада. друзья. Ну что ж, а теперь а, мы переходим к а, поручению а, микрофонов отчетных грамот. А, сначала средний балл за последний конкурс, друзья. Итак, команда КНГУ Go 5,6 балла. Давайте хлопать. Все свои 5,6 балла. Гио 5,2 балла. И команда Премия 6 баллов ровно, друзья. Итак, что же у нас получилось? 30. С результатом 17,2. Четвертое место заняла команда «МГИО». Первая проходная. Аплодисменты. И Константин Обухов обнимает, целует и вручает этот замечательный диплом. 18. ,2. Мужчина, вы очень долго раздаете пакеты. Когда у меня был день рождения, я быстрее раздавал всем пакеты. Вот. Ну вы отдайте, не, ну а остальные-то отдайте при себе. А, ну ладно. Красавчик. Друзья, звукорежиссер. Давайте похлопаем нашему звукорежиссеру, который весь вечер он своим поддерживает. Потому что он, он сделает потому что звукорежиссер сегодня Красавчик! Друзья, третье место завела команда Премия с результатом 18,6 18 баллов Аплодисменты! Владимир Порубаев вручает почетную рамку. Естественно, пакеты а в пакетах, друзья, всегда, как правило, находится что-то очень полезное, что-то нужное. Идем дальше. Второе место заняла команда с результатом 19,00. Команда КВН, все свои, ваши аплодисменты. того, чтобы объявить первое место, я приглашаю на эту сцену управляющего директора Домодедова тренинг Ильмира Назифовна Ранева. Ваши аплодисменты. <плодисменты> Какой молодец, новый режиссер. Не хочет потерять работу. Все правильно ставит. Вам микрофон. Я поздравляю всех с таким веселым праздником. Действительно, это клуб веселых и находчивых. И хотелось бы, чтобы в жизни, в работе, в творчестве вы всегда находили веселые, находчивые решения. Нестандартные, оригинальные. И всегда у вас было решение. С победой всех вас! И... Все правильно, паузу выдержали, вот вы сейчас. Я поздравляю, действительно было самое необычное, такие нестандартные, такие оригинальные, такие интересные мысли и, скорее всего, наверное, это действительно заслуженная победа. Поздравляю. <тасвязываю> Дорогие друзья, й баллов. Набрала команда КВФГУ. Вот такое интересное название. Спасибо вам огромное за эти добрые, теплые слова. Друзья, вот такой был КВН.